vont-elles causer sur les nouvelles générations? С нами на связи Софи Интвельд, вице-президент комиссии Европарламента по гражданским свободам. Она же является членом подкомитета по правам гомосексуалистов. Из Парижа на связи с нами Фрижит Барджо, актриса, основательница нескольких общественных движений. А из Льежа с нами беседует психолог Сальваторе Даморе. Добро пожаловать. Мой первый вопрос адресован всем. Начнем с Софи. Прав ли президент Олланд, отдавая на усмотрение мэров решение вопроса о том, узаконят ли гомосексуалисты свои отношения или нет? Нет, он не прав, поскольку в этом случае не соблюдается принцип равенства. Кто-то может вступать в брак, а кто-то нет. И мэр не милость оказывает, разрешая людям жениться, а соблюдает их право свободно выбирать себе партнера и рассчитывать на поддержку государства. Идет ли речь о гомосексуалистах, о традиционных парах, неважно. Они имеют право, они просят одолжения. Окей, вам слово, Фриджит. Мне кажется, мэрам никакой свободы не дают. Закон, насколько я понимаю, слова президента и его министров так или иначе обяжет мэров зарегистрировать однополые браки. Те, кто откажется, нарушат закон. Но закон законом, а как быть с принципом свободы совести? Он над законами, и 81% французов считает этот принцип главенствующим. Сальваторе, что вы думаете? Это трудный вопрос. Помимо политического аспекта, необходимо учитывать психологическую составляющую. Изменение точки зрения общественного ориентира может вызвать тревогу, стресс, может возникнуть чувство незащищенности. Мы это видим, работая с семьями, парами и детьми. Поговорим о семьях. Следует ли помочь гомосексуальным парам в их желании иметь детей? Я имею в виду доступ к усыновлению или искусственному оплодотворению. Фриджит? Ребенок по закону должен рождаться от мужчины и женщины. Разумеется, никто не вправе лишить другого права иметь ребенка или распоряжаться этим правом, но одновременно мы не можем нарушать норму. Ребенок появляется от мужчины и женщины. Софи, но в Голландии, к примеру, гомосексуалисты женятся уже на протяжении многих лет. Да, и, по-моему, дела там обстоят прекрасно. Как видите, мир не полетел в тартарары только потому, что брак теперь институт открытый для всех. На мой взгляд, и другим странам пора признать, что такие пары, такие семьи существуют. И гораздо лучше, если они будут защищены государством. Как уже отметила наша гостья, дети нуждаются в защите. Так вот, детей этих пар необходимо защищать в интересах самих же детей. Фрижит, хотите добавить что-нибудь? Я согласна с тем, что касается признания родительских прав гомосексуалистов, их права воспитывать ребенка, но не с тем, чтобы обойти основное. На свет ребенок все же появляется от союза мужчины и женщины, и он нуждается в присутствии мужского и женского начала в жизни. Все нельзя изменить. Но столько детей живут в семьях с прекрасными родителями, которые при этом не являются их биологическими родителями. Для ребенка гораздо важнее гармоничный семейный фон, чувство защищенности. Да, но мы не можем. Да, я хотел дать слово забытому нами Сальваторе. Я бы хотел сказать в отношении затронутой вами темы, что действительно сексуальная ориентация родителя не является определяющей для становления ребенка. Гораздо важнее качество семьи, в которой он растет, способность взрослых действительно быть заодно, реагировать на потребности ребенка по мере его взросления, поддерживать ребенка в его движении по жизни. Вот это очень важно, а не сексуальная ориентация родителя, как показывают многочисленные международные исследования. Если гомосексуальные семьи не легализованы, получается, что они ущемлены в том, что касается налогов, пенсии. Что вы думаете, Сальваторе? Но мы во Франции можем восполнить этот пробел. Не ставя под сомнение нерушимость природы заложенного союза мужчины и женщины, мы можем разрешить финансовые, налоговые и социальные аспекты жизни гомосексуальных
гомосексуальных пар. Хорошо, Сальваторе. Исследования показывают, что отсутствие юридического социального признания порождает стресс, нервозность, страдания. Разумеется, семьи, которые де-факто существуют, но для общества их как бы нет, переживают негативные эмоции, которые не полезны как взрослым, так и детям. Но если в Европе ежегодно регистрируется миллион разводов, не следует ли властям подумать о легализации иных форм взаимоотношений людей? Софи? Институт брака должен быть открыт для всех. Нельзя сказать, вот этой части общества можно вступать в брак, а этой нет. Мы ведем речь о взрослых людях, сознательно избравших себе партнера. У них есть право создавать семью, у них есть право получать только из-за их сексуальной ориентации. Брижит, вы согласны? Дорогая Софи, вы говорите о правах, то есть о юридических нормах. А есть ли такая норма, которая позволяет производить на свет детей, минуя момент слияния мужчины и женщины? Я уже сказала, права для всех равны. Нельзя наделять гетеросексуалов какими-то правами и лишать их гомосексуалистов. Сальваторе? Вот почему вы хотите легализовать новый формат родительства. Мы заканчиваем, и я даю слово Сальваторе. Хотим мы или нет, но современные семьи находятся в постоянном поиске и постоянно меняются, видоизменяются. Поэтому мы должны стараться смотреть вглубь проблемы. Только так возможно понять происходящее во всех тонкостях, заметить и признать новое явление без поверхностных суждений. Спасибо, Сальваторе. Мы, к сожалению, заканчиваем. Спасибо гостям Софи Интвельд, Фриджит Баджо и Сальваторе Даморе. Я Крис Бернс, и до встречи в программе Network.